Всем привет, мы находимся на канале Шли Лесу. И мы продолжаем вторую часть. Ну, мы раскопили и у нас будет вторая часть, потом первая. Потому что мы тогда снимали с фотоаппарата. С нашей камерой. Наш костерчик разгорелся. Будем жарить хлебушек, бульбу. Тире убирай. Смотрите, какое дерево. У меня одни. Кто угадает, что это за дерево? Осина. Да, напишите в комментариях. Артурчик наш работает. Давай, Артур, за дерево сделаем. Ладно, давай. Увидимся, когда мы пойдем в лес. Вот и мы в лесу. Мы сейчас будем набирать ветки. Мокрые. Какой сушняч. О, сушняк. Начался. Сухое, а вот конец уже вот, мокрый. Еще мокро. А? Еще мокро. Да? Да, вот здесь. Маленький кустик. Подождите. Смотри. Тяжелые. Не оторвешь. Ладно. Будем шукать тут. Увидимся, когда мы уже нарубим. Ну и вот. Включил камеру. Идем. Дерево набрали. Смотрите, дымок там наваливаете. Вот мы идем. Киток. Вот мы здесь. Вот мы здесь. Вот наше дерево. Вот костер. Кидаем дерево в костер. Вот. Так вот. Сейчас я покажу вам способ, как их высокую траву накосить. Берем пилу. Тихо. Вот так урежем. Тихо. Тихо. Вот. Целую чуть набрали. Идем сюда, малушка. Кидай тут. Вот что я и думаю. Ну вот. Все вот так вот. О. Вон салка. Вот так вот. Да. Вот. Идем. Вот, Мурзик, что вы скажете по этому поводу? Подождите. Пока-пока.
музончик гуляють.